Очень маленьких, очень маленьких детей Да, детей Да, Страшными глазами сверкает, он страшными зубами стучит он страшный костер зажигает, он страшное слово кричит. Карабас, Карабас, победу сейчас, победу сейчас. Итак, друзья, Доктор Айболит был не женат и жила с ним его сестра Варвара, очень злая женщина. gir tak tak gir tak la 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 Больше всего тетушка Варвара на свете не любила зверей, а доктор продолжал их любить и лечить. Очереди к нему становились все больше и больше, и целый день не смолкал телефон. Да каких пор это будет продолжаться? Из-за этих противных зверей приличные люди не приходят нам в гости. Звери только комнаты, пачка. Я не желаю с этими скверными тварями. oh